Всех приветствую, друзья! Наконец-то решили с ночевкой съездить, отдохнуть, а то уже лето заканчивается. Мы с семьей едем, сзади Алексей с семьей тоже. Вот. Как всегда, закон подлости работает. Если на ту сторону посмотреть, куда мы едем, погода офигенная, по ходу дела. Лед именно там, скорее всего. Вот. Ну да ладно. После дождя, надеюсь, клев будет хороший. Один плюс-то будет в любом случае. Все, едем, друзья. Картошку ешьте, остывать же. Я не хочу. Я старалась, чистила, готовила. Вот. Ну нормально вроде. Так, Алексей у нас начинает свой фирменный. Что готовить? Что это будет? Не знаю, Алексей? но съедобно. Ну, что-то съедобное, короче, начинает готовить. Пока у нас здесь свинина и что-то там приправы, да? Посолил, Заметьте, поперчил. свинина халяль. Костер уже у нас готов. Ты будешь помогать? Дети там купаются. Все заняты делом. Вон там дети идут. Все уже вышли. Так, не закрывай, Алексей. А, все. Все, поставили. Будем ждать. Так, у нас процесс пошел. Да вот пусть ты его, что ты его по одной, я его сейчас все равно размешаю. Что следующее нужно будет? А это у нас самый главный ингредиент, Самый да? главный, да. Это вино, да? Да. Красное. Красное вино. Красное вино. Все, так мясо им пропитается, протушится на нем хорошенько. Все, Давай. давай. А? Пошел перец красный. Все, пока. Вкусно. Как минимум выглядит вкусно. Вот здесь. Там, да? Да. Так. Алексей не один готовит, здесь вон помощники. Ты там не преувеличивай. Так. Один в поле воин. Так, Готовится ее в идет последнюю очередь. чеснок. Чесночок пошел. Вот, видите, Алексей говорит один. Вон у него помощники. И помощники. Это мои рабы.
Пошел Маркос. Я рабовладелец. Давай мешай рабовладельцу. Да, моя хозяйка. Слушаюсь и повинуюсь. Слушаюсь, моя белая Давай, хозяйка. давай. Вот кому хорошо. Много и не надо, там ходить. Бегают, играют. Так, картошку, Полбокала, Олег. картошку, все, пошла. Угу. И Водичка. водичка. Уже Добавили чернослив. И вина добавляем. Еще немного винца. Какой вкусный аромат. Да, помидорки, там помидорки черри. А, помидорки черри. Туда уже чернослив Уже это снимали. снимали, да? А, ну ладно. Помидорки. Высыпай. Там грязь, что может быть? Так, друзья, все у нас готово. Алексей приготовил вот такую вкуснятину. Обалденно получилось. Да? Ну, чё? Алексей, скажи Ау. пару слов, как ты приготовил. Ой, я вообще это все сделал Да, спонтанно. ладно, ты ж штаны натягиваешь, главное, не снимаешь. Правильно? Я сделал это все спонтанно из-за того, что меня резко прям с дивана из сауны выдернули на природу. Я так рад, я так рад. Все. И вот такая вкуснятина получилась. Пропилил 500 тысяч километров. Все, трапеза началась. Дети кушают. Не только дети. Обалденно вкусные. Так, Алексей сейчас мясо все кушать приготовил. Теперь вместо фонарика. Башкирэнерго. Работает не бесплатно, да? Нет, я сразу сказал. Я стой пойму. Расчетный счет. Красота. вышлю чуть попозже. Хорошо. Скоро на рыбалку пойдем. Вон туда. Там как раз слияние реки Белой и Сим. О, друзья, первая поклевка. Алексей, поснимаешь? Хорошая такая поклевка. Сейчас будем доставать, да, он там сидит вроде как уж. А? Пошла. Только бы не ерш, только бы лечь. А, нет, вообще никого нет вроде. Видишь? Или мелкий совсем. А, нет, есть. Есть? Здравствуйте. Ну, нет, не должны. О, нормально. Рыбка. Нет, нет, не помешайте. Вот она, первая рыбка. О, вот так вот. О, Все, сейчас будем ну отпускать все, его. обрыбился. Да. От 0 ушел. Вот, вот. Все. У Алексея поклевка. Скажешь, когда снимать? Что думаешь там? Будешь доставать? Попробуй. Сейчас, кончик, смотри. на кончик. Есть? Да, есть. Есть, да? Было бы еще видно что-нибудь там. Кто-нибудь. А вдруг коряга? Есть. Такая же мелочь. А, опять. Ну есть же. Есть. Я уже такие две поймал. Выкинул. Блин, мусора, конечно. Ё-моё, травы. Опять такая же. Вот. Алексей трофеи поймал. На 150 грамм. Сегодняшний трофей. Да. Трава запарила.
Травы вообще дофига. Вон сколько травы. Травы вообще много. Поймал. Отпусти. Таких. Ну, это подошел, видишь. Может, сейчас покрупнее пойдут. Это на опарыша, да? Да? На красном. Все, уйдет. Пошла. Только к нам она идет. Фигня, ну, там привычки. Ох, аж вылетает. Давай, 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 давай. Давай. Все. Пошел. А, вот такие монстры летают. Ужалит. Это уже 4-й. Да, это уже какой? 4-й? 4-й. 4-й уже прилетает. Ё-моё. Короче, на опарик поставишь, он дергается. Сидит, наверное, будем доставать. Сейчас. А там никого нет. Что ли? Там никого и... А, нет, вон, офигеть. Большая рыбина, как всегда. Вон, поймали, опять уплывают. Все. Смотри, дядя Леша самый бесстрашный человек в мире. Уголь руками хватает. Все, больше хватать не будет. Буду. Обжег с вами. Все, друзья, мы собираемся. Палатки уже сложили. Хватит. Отдохнули, порыбачили. Рыбалка, как всегда, вон ночью клевали. Не, ну Утром. поймали же, поймали. Ну, поймали, да. Утром особо клёва вообще не было. Даже и не стали снимать ничего. Но Вот. природа классная. Природа, да, класс. Вон какие горы. Красота. Дети довольны, искупались. Так, после себя, значит, вот оставляем все. Чистота и порядок. Даже дрова лишние остались. Мусор все вон сложили. Естественно, заберем с собой. Ладно, сейчас завершающий штрих. Арбуз поедим и тронемся. Все, друзья. Это да. Все, всем пока. Всем пока, до новых встреч.